Привет, привет, мои дорогие девочки. Сейчас мы с вами сделаем гадание, такое будет экспресс-гадание на ваши желания. Сбудется ли ваше желание? Сейчас мы с вами посмотрим именно на герметическом таро. Сбудется ли ваше желание? Загадывайте все, что угодно. И сейчас мы посмотрим, сбудется ли ваше желание. И даже сделаем пару советиков, как это желание сбыть, если оно все-таки будет таким, что может сбыться. Итак, будем раскладывать с вами 3 карты. 3. И будем смотреть, сбудется ли ваше желание. Можете 3 желания загадать. Можете загадать, буду ли я с этим мужчиной. Можете загадать, пойду ли я на новую работу, принесет ли она мне успех и еще что-нибудь, деньги. В общем, все, что хотите, можете загадывать. И как к этому прийти. Буду тоже допыт доставать на то, чтобы посмотреть, как его все-таки сбыть, это желание. Итак, загадали? Если вы загадали, то начинаем. Слева направо смотрим первое желание. Кто загадал эту карту? 21-й старший аркан мира. Знаете, такое ощущение, что, девочки, все-таки по этой карте идет так, что это желание, оно как-то бы уже избыто у вас. Сбыто, это я такое слово нашла у себя в словарике в своем, небогатом. Так вот, по этой карте это говорит о том, что ваше желание, которое вы загадывали, оно идет, как такое ощущение, как с прошлого, да, обнуляется это желание ваше. Либо оно уже сбылось, либо оно сбылось немного в другом варианте, не в таком, как вы хотели именно, да, но кармически оно проработанное, это желание. Либо оно чуть ли не через всю вашу жизнь проходит, это желание, которое выпало картой 21-го старшего аркана. Это замыкающий круг аркан, самый старший аркан. Либо это желание, девочки, оно сбудется у вас, оно должно сбыться, потому что это кармическое что-то, понимаете? То, которое вашу судьбу выводит на новый уровень. Дело в том, что это желание может сбыться, а оно сбудется, либо уже сбылось почему-то, да, хоть мы гадаем, сбудется ли желание, сбудется ли в будущем, да, будем рассматривать, но по этому аркану оно говорит, что оно либо уже сбылось, но как-то не так, понимаете? Почему как-то не так? Потому что это что-то кармическое, что выводит вас на новый этап вашей жизни. Либо выведет вас на этап новый, на новую ступеньку вас поднимет. И дело в том, что вот, например, может быть так, что вы это желание в себе вот формируете как-то по-особенному, да, каким-то предложением, уже это представляете себе, как оно должно быть. Это даже уже не желание, это какая-то задача, кармическая задача. Так что это желание у вас сбудется, но, девочки, сразу обращаю ваше внимание на то, что сбудется оно в той форме, в которой вас поднимет на какой-то новый, другой уровень, понимаете? И может даже показаться, вот реально потом, спустя несколько лет, да, вам будет, даже не спустя несколько лет, сначала вам будет казаться, что ваше желание не сбылось, но потом через несколько лет вы реально поймете, что оно сбылось именно так, как надо вам в вашей жизни, выведет. Оно настолько, вот это вот ваше желание повлияет на вашу будущую жизнь, да, что вы будете даже радоваться тому, как оно прошло. И дело в том, что оно даже не особо от вас, это желание зависит. Я имею в виду в плане, как оно будет сбываться, в какой форме оно будет сбываться. Оно может прийти именно один в один, так, как вы загадывали. А если оно не придет, то, девочки, не отчаивайтесь по одной простой причине. Не переживайте. Дело в том, что оно придет в видоизмененной форме именно под вас. Именно под все остальные ваши желания. Под условия жизни, в которых вы живете. Понимаете? И это будет
новый какой-то виток. И причем, прошу заметить, после 21-го старшего аркана, девочки, идет нулевой аркан дурака, шута, да. Это говорит о том, что вы даже, почему я говорю, через несколько лет только поймете, да, потому что пока вот этот шут до первого старшего аркана, до мага не проработается, вы не поймете, для чего вам вот это вот желание и как оно сбылось, оно было дано. Потому может быть и неудовольствие какое-то, да, и непонимание. И вот это желание, кстати, девочки, вот это вот желание, оно услышано. Понимаете, кто надо и кто знает, как его сбыть, оно услышано, и оно в действии, оно уже притворяется в жизнь. Но дело в том, что там сверху, либо снизу, да, считают немного по-другому, так как оно должно сбыться. И сразу эффекта от этого желания не будет. Может быть, будет непонимание, может быть, будет ощущение того, что оно не сбылось. Но вот это вот либо какого-то даже по нулевому этому другому старшему следующему аркану будет это ощущение такой придурковатой радости у вас от сбычи этого желания, да. Но это завершающий аркан. То, что вы сюда, девочки, загадали, вот и обратите внимание, загадали что-то даже, может быть, не особо важнецкое, но обратите внимание на на это свое желание, девочки. Обратите внимание. Оно очень много в себе несет всего. Очень много может повлиять на вашу жизнь. Оно роковое, это желание ваше. И сбудется ли оно или не сбудется, вы поэтому можете определить, вы определите то, что вы выходите на новую ступень. Вы это почувствуете, вы разовьетесь. Даже если вот вы, например, загадали, допустим, вы загадали, например, себе тут купить новый автомобиль. Ну, допустим, сбудется ли это желание, да? Дело в том, что вы купите его, и вы будете уже находиться в следующей карте, нулевом аркане дурака, и, например, радоваться как ребенок этой своей покупке, да? Либо, если вы загадали эту машину, что вы хотите, на определенный какой-то период времени, и вы ее не купите, да, именно вот эту машину, либо не купите вообще, и так звезды сойдутся, что вам не получится купить эту машину, будьте уверены, да, что в карте, в следующем нулевом аркане вы будете чувствовать, может быть, какое-то такое, желание не сбылось, я так хотела, но потом следующая карта мага, и у вас появится какая-то другая новая возможность, и вот это ваше желание, это точка, которая ставится на определенной вашей ступеньке. Вот это желание по времени, если вы загадывали, вот загадывали, например, в ближайшие дни, да, в эти ближайшие дни у вас закончится одна ступенька, вы шагнете на новую. Именно в зависимости от той точки, когда ваше желание сбылось или нет. И вот посмотрите даже на эту карту, видите, посередине это жирная черная точка. Это ваше желание, это и есть жирная черная точка, которая вас выведет, вне зависимости от того, сбылось оно или нет. А тут желание такое, оно может сбыться в измененном состоянии. Может даже сбыться в том, что мимо вас как раз и проедет этот автомобиль, который вы загадывали, мимо вас, и вы будете думать, блин, желание не сбылось, понимаете? Оно пройдет сквозь вас, это желание, и выведет вас на новый уровень. Вот такой вот загадочный 21-й старший аркан. Именно вот после того, как вы осознаете, сбылось это желание или не сбылось, у вас пойдет новая какая-то ступенька. Я надеюсь, что вы загадали определенное время. Вот даже если особо к времени не привязывали эту карту, но обратите внимание, что вот когда вы себе это назначили, вот этот промежуток времени, да, к концу этого промежутка времени будет у вас дальше нулевой и дальше первый аркан, новая ступенечка. От этого желания очень много чего зависит. В какую бы вы сторону ни пошли, новая ступень. Дальше давайте посмотрим второе желание. Сбудется ли это желание.
Так, четверка кубков у нас выпала во втором варианте. Четверка кубков, сбудется ли оно? Знаете, четверка кубков, она говорит, что оно какое-то, знаете, как по мелочи. Двойка жезлов и шестерка жезлов. Это желание, оно, во-первых, в каком-то подвисшем состоянии, либо это такое желание, связанное с решением каких-то ваших бытовых вопросов. Сбудется ли оно? Двойка жезлов, шестерка жезлов. Такое ощущение, что на это желание вам надо копить. Копить деньги, копить какие-то вещи для сбытия этого желания. То есть очень много каких-то шагов надо сделать для того, чтобы это желание сбылось. Вот реально, вот по этому варианту идет какое-то планирование, то есть как на листочке все равно, либо вы уже написали, либо еще лишь не написали, в голове вы себе держите план, как сбыть это желание. Оно какое-то такое, знаете, бытовое идет. Сбудется ли оно? Девочки, сбудется, но надо очень много пройти каких-то моментиков, которые связаны с этим желанием. Говорить, что оно супер-пупер повлияет на вашу жизнь, не скажу. Но желание довольно-таки приземленное. От других людей не зависящее. Оно зависит только от того, как вы будете постепенно его сбывать. И это даже бы не... Я бы не сказала, что это какое-то законченное желание. Это какой-то такой процесс даже. Какой-то бытовой поступательный процесс. Раз за разом, да, пункт за пунктиком надо сделать для того, чтобы это достичь. Но в конце все равно какого-то результата нету, потому что это какое-то, знаете, что-то такое протянутое, бытовое. Может, ну, не ремонт в квартире, да, но может с работой что-то связано, да. Никаких плохих карт не выпало, выпали только все положительные, да. Это желание сбудется, но дело в том, что оно сбудется только поступательными шажками. Это даже не супер какое-то пупер ваше желание, да, а набор ваших шагов. Это жизнь, это жизненное какое-то желание. Вот так вот. Так, давайте посмотрим. Все-таки я еще одну карту достану. Рыцарь жезлов. Сбудется, ваши девочки, это желание. Оно сбудется, но поступательными шажками. Вот если кто еще себе план сбычи этой мечты не написал, вот напишите на листочке, что вам нужно делать одно за вторым, одно за вторым. И когда прорабатываете эти шажки, в кружочек вводите или вычеркиваете, и у вас получится, что вы все равно до этого дойдете. Оно растянуто по времени и растянуто по вот этим вот шажкам. И желание это ваше сбудется. Вот такие вот карты на второе желание. И третье желание, кто загадал? Двойка пентаклей. Боже мой, тут, наверное, придется говорить больше всего. По двойке пентаклей я вам скажу одну вещь, да. Вот смотрите, девочки, да, два таких вот больших круга с крестами внутри, двойка. И причем змея так объявивает эту двойку пентаклей. Вот так вот посмотреть, это восьмерка, да. Очки какие-то выпали, такие глаза. Во-первых, ответим на вопрос, что это за желание это такое у вас, да. Оно какое-то зеркальное и что-то повторяющее. Оно может говорить о том, что вы желаете то, что желают другие, либо это желание у многих есть, кстати, не только у вас, да. И еще такой момент, оно может быть просто каким-то зеркальным отображением чего-то. И причем это желание, сейчас, подождите, я все равно достану пару дополнительных карт, посмотрим, сбудется ли это желание ваше. Вау. Сильное вот это вот ваше желание. Принцесса жезлов, императрица и тройка мечей выпала. Но единственный момент, девочки, да,
Вот все-таки какой подвох у этого вашего желания по двойке пентаклей идет? Оно зеркалит какую-то как чужую судьбу. И дело в том, что это желание, оно-то у вас и сбудется, оно реально может сбыться, оно очень быстро может сбыться. Единственный момент, что тут задействован еще какой-то другой человек, такой же, как и вы. И дело в том, что по этому зеркалью, за зеркалью, оно может переметнуться, это желание сбыться не у вас, а у вашей подруги. Это я вам так говорю. Либо у соперницы оно может сбыться, это желание. Потому что оно зеркальное. То есть дело в том, что это желание загадываете не только вы, а загадывает еще какой-то человек, женщина, которая рядом с вами, которая как-то принимает участие в вашей судьбе. Это желание у вас, не только у вас, это не ваше индивидуальное сокровенное желание. Вот именно же такое же желание есть еще у какой-то другой женщины. И причем это желание легко сбыть, реально легко, и превратиться из принцессы жезлов в императрицу, да, но выпала эта тройка мечей. Тройка мечей, это значит, что это желание может сбыться, очень высока вероятность, что может сбыться именно так, как вы хотите, у кого-то рядом с вами. То есть, знаете, такая игра такая у судьбы. Вот просто игра. Вы можете просто даже потом ахнуть. Блин, я же это хотела. Это же мое желание. Какого фига оно точь-в-точь сбылось у другого человека. Вот это желание свое, я бы, знаете, как бы вам посоветовала, чтобы оно не перелилось кому-то другому. Его проработать более какими-то своими индивидуальными украшениями, украсить его по-собственному. То есть в это желание, которое вы загадали, сделать его больше для себя, более индивидуальным, для того, чтобы вот эта зеркальщица, которая вас зеркалит, которая на вас смотрит, которая знает о вашем желании, либо желает одного и того же с вами, да, все-таки это желание немного украсить и сделать его индивидуальным. То есть, например, вы, допустим, по этой карте хотите, чтобы мужчина вам принадлежал и женился на вас, да? Добавьте в это желание что-нибудь индивидуального. Тогда вы измените ход событий, тогда вы не дадите этому желанию сбыться у кого-то, кто вас зеркалит. Понимаете? Выйти замуж за... Ну вот если вы загадали конкретного мужчину, да, на эту карту, что вы хотите... Почему я говорю сейчас про мужчину? Потому что выпало две женщины, которые друг друга пытаются зеркалить, друг друга забрать типа, в кавычках, судьбу. Ну, очень похоже, что это желание на мужчину. Но может быть о работе, о том, о чем могут мечтать две женщины одновременно. Причем вы так общее об этом мечтаете, да, что это желание легко может сбыться у кого-то другого. То есть ваше желание... ваша сила, которая может быть затрачена на это желание, но может с двойной силой пойти к этой другой женщине. Вы как-то с ней так связаны, что можете даже, не зная и не ведая, да, помочь ей все это сбыть. Также и она может, кстати, не зная, не ведая, помочь вам все это сбыть, и вы можете это все получить, да. Но тут высока вероятность того, что у кого-то из двух вас оно сбудется в точь-в-точь. Обратите на это внимание. Желание сбудется, но оно может сбыться не у вас, а у того, кто это же желание желает. Один в один с вашим. Немного его приизмените, сделайте его более индивидуальным, это желание, да, более глубоким, углубьте его, проработайте его в голове, тогда у вас будет больше шансов, что оно сбудется у вас. Конечно, если этого не сделала другая. И причем вы выпали здесь не дурочками, да, с переулочка. Принцесса жезлов и императрица. Вот вы должны стать этой
императрицей, третьим старшим арканом, когда желание будет на вашей стороне. Императрица, третий старший аркан, тройка мечей тогда будет на вашей стороне. Понимаете? Вот этот меч, тройка будет у тройки. И тогда принцесса жезлов не получит. Хотя принцесса жезлов очень такая девушка, много планирующая, тактику любит, стратегии, добивается своего. Вот либо если вы принцесса жезлов, если вы крестовая, то вам надо превратиться в императрицу, в эту тройку. Если вы императрица, то вам надо все-таки взять вот эту тройку мечей, успеть. Соперница есть. Есть соперница, которая желает именно того, что желаете вы. И это желание сбудется у того, кто первый сделает побольше шагов к сбыче этого желания. Да, сбыча. Ну, что я могу поделать, если в русском языке, я не знаю, как по-другому можно это еще сказать. Сбыча мечт. Сбыча мечт. Все, дорогие мои, желаю вам, чтобы все ваши мечты сбылись. Все, что вы хотите, вы получили. Главное, думайте об этом побольше, да? Думайте, как это все воплотить в жизнь. И поверьте, вы будете это иметь. Все, дорогие мои, пока-пока. Держу за вас пальчики крестом. Вот, соединила, чтобы все ваши желания сбылись. Пока-пока.